Любов. Спасіння. Мир і радість. Надіжда. Свято. День народ. Подарунки. Малятку. Диво. Христос. Буває, що у Біблії ми зустрічаємо незрозумілі слова. А буває, що слова ніби зрозумілі, проте розуміємо ми їх по-різному. Чи вкладаємо різне значення в одне те саме слово. У цьому проєкті ми шукаємо сенс нових та вже добре знайомих нам слів. Еківокі. Слова мають значення. Що таке Різдво? Різдво – це народження Ісуса Христа. Це коли Ісус народився. Коли ми святкуємо день народження Ісуса. День народження Христа. Це день народження Ісуса. Різдво – це прихід самого Бога до нас на землю. І це для мене дуже велике диво. Це день народження человека самого ожидаемого, желанного в этом мире, особенно для одного народа, израильского народа. И вот он родился. После этого появился праздник Рождества. Різдво це день, коли ми вшановуємо народженого Спасителя Ісуса Христа. Свято, коли ми можемо подумати більш а Христии, что ведь для нас робы? Mm, Также, может быть, и возможность рассказать людям Евангелие. Лично для меня Рождество в этом году ⁇ это великая надежда, которую мир приобрел. Просто я э, родился в семье христиан. И как бы эти все вещи с детства постоянно звучат в мои уши. И оно как-то, что ли, смазывается, затуманивается, не так остро воспринимается. Но, по сути, я даже не могу себе представить, как бы люди жили на этой земле без вот этой надежды. Рездво для... От всего года Рездво для меня было Було приводом якось налаштувати себе багато думати про милість Ісуса Христа, про мир, який він приніс. Але це не завжди виходить. От найкраще різдво для мене, коли, коли, мені, коли мені вдається зосередитися на ньому. Він прийшов на землю спас нас. Це найкращий подарунок, що я зараз тут і можу жити. Иисус родился, чтобы мы смогли попасть в рай, Он умер за наши грехи. И это радость, что мы можем не только в ад попасть, что Бог нам дает шанс. Этот великий задум, великий план, который был еще до сотворения мира, люди смогли воочию как бы ощутить или вот оно действительно сбывается. И с приходом этого человека приходит осуществление этого большого плана плана по спасению всего человечества. Например, мы должны купить мы там дети нам родители что-то пообещали купить и это что-то очень дорогое и мы вот хотим вот когда-нибудь таки мы это купим и тут вдруг родители приносят большую сумму денег, и мы понимаем, что все, осталось пойти в магазин и взять это. Уже все необходимое для этого есть. Ну, где-то так. Ну, уявляете, Бог тут, біля людей. Это что-то Рождество — это праздник. Собственно, само слово обозначает сегодня праздник. Но праздник этот, каким бы он ни был веселым, интересным, важ, наиболее важным является то, что мы празднуем. А празднуем мы не что иное, как рождение нашего Господа Иисуса Христа. Именно с Его рождением началась новая эра, которая позволяет всем людям получить спасение от греха и вечной погибели. В Библии слово Рождество не существует э, по одной простой причине, потому что мы сегодня э, имеем дело чаще всего с архаичным, очень древним переводом, и слова поменяли свое значение. Так э, говорится в Евангелиях, в э, Синодальном переводе, Рождество Иисуса было. Так, слово стало настолько э, специфическим, что его только так и применяют. На самом деле имеется в виду рождение. На самом деле мы не знаем, в какой именно день года родился Иисус. Разные исследователи имеют разные точки зрения, причем одни считают, что это было осенью, другие, что это было весной, и у каждого есть свои аргументы по этому поводу. В ранней церкви, спустя всего 100 лет после жизни Иисуса, существовало ну, примерно 20 разных дат празднования Рождества. Только в третьем веке все сошлись на этой дате, как чисто условной, благодаря авторитету таких проповедников, как Иоанн Златоуст или Василий Великий. Но на самом деле мы понимаем, точную дату мы не знаем. Важна не дата, важна сам факт, то, что Творец превошел в творение.